Мы уже, в принципе, практически вместе месяц. Как я тогда и говорил, мы с помощью меценатов провели подготовительный сбор по общей физической подготовке. На него было приглашено 16 человек. Эти 16 человек представляют абсолютно все регионы Украины. У нас значит, такая география. Киевский интернат – три человека, Киев – один человек, ровно 2, Одесса, Одесса – 3. Харьков 2, Днепропетровск 3 человека, Переяслав 3 человека. То есть из тех команд, которые участвовали в детской юно... в Юбл по 98-99 году, мы охватили в принципе практически всех игроков, которые по состоянию здоровья могли принимать участие в сборах. Первый сбор проходил у нас в Лазурном, общая физическая подготовка была достаточно тяжело, мы много занимаем. мы чисто занимались общей подготовкой, э, рывками, ускорениями, работа с отягощениями и работа на песке. Э -э, сейчас мы работаем в Киеве, у нас э -э, специализированная выносливость, э -э, командная защита, командное нападение. Ну и, в общем, готовимся э -э, к ближайшему турниру, который будем Проводить. И отбираем, проводим просмотр кандидатов. Наш ключевой игрок, самый лучший игрок этого возраста, задействован в юниорской сборной, и, в принципе, еще одна девочка есть в юниорской сборной. Мы на них надеемся. Ну, посмотрим, как будет складываться обстоятельства. конечно, а нас бы они очень усилили. Это не турнир, это товарищеские матчи, friendly game. Это очень полезно, потому что девочки в большинстве в своем, то, что сейчас тренируется, только три из них имеют опыт международных встреч. Остальные имеют опыт игры только в каких-то товарищеских международных играх, а некоторые вообще даже никогда в жизни не выезжали за пределы Украины. Поэтому мы отберем туда людей, 12 человек, и дадим возможность абсолютно всем себя проявить. Посмотрим, какие есть связки, кто как себя чувствует, на какой позиции. То есть это просмотр турнир, потому что в этом возрасте они еще не имеют никакого... То есть мы не можем говорить о том, что мы сейчас будем обыгрывать состав. Мы, мы их просмотрим и, естественно, сделаем выводы и, естественно, мы определим костяк команды. На чемпионате Европы вы будете играть с Болгарией, Швейцарией, эти команды, кроме Болгарии, мне очень хорошо знакомы. В прошлом году мы и со Швейцарией, и с Люксембургом играли. Значит, анализ ростера команд показал о том, что и в Швейцарии, и в Болгарии игроки из команды, которая была в прошлом году Кадетска, сохранились. И некоторые из них даже играли на ключевых позициях. То есть наличие 24-25 минут на площадке говорит о том, что игрок 98 -го года в прошлом году был на ключевой позиции. Мы, в принципе, с девочками на тактических занятиях рассматриваем видео этих команд анализируем специфику и готовимся. То есть разбираем, как играет Швейцария, как играет Люксембург. По Болгарии есть только чисто теоретическая информация, практическая, такой видео нету. Мне вообще очень нравится эта база. Во-первых, скажем так, полная тишина, спокойствие, чистый воздух, отлично. Мы работаем в режиме зарядка, две тренировки. Ну, естественно, по циклу 3-1 и выходной. Значит, тьфу вот фу, пока нас минули травмы. И я надеюсь, что мы выйдем на Европу на кейк-форме.